Братья и сестры, слава Богу. Слава Богу. Давайте подарим аплодисменты Богу. Давайте присядем на немножко времени. Спасибо, Гупа, прославление. Бог любит хвалу. Ему нравится, когда Его народ славит Его, Бог любит хвалу, любит прославление. И вы заметили, да, что когда мы поем хвалу Богу, когда мы прославляем, что наши сердца, они приготовляются к присутствию Божьему, да, когда мы можем лучше слышать, больше, знаете, умилиться сердцем перед Богом, наше сердце становится мягким, когда мы размягчаем его, в молитве, в хвале, в поклонении, да, и мы будем готовы услышать Бога. Слава Богу, братья и сестры, что Бог нам дает такую благодать сегодня, собраться вместе с разных городов, в разные церкви, сегодня у нас собрание, и Бог дал нам такую благодать, знаете, нашлось и время, и возможность. И, и и финансы и получилось нам здесь сегодня вместе всем собраться слава богу я хотел бы братья и сестры несколько мест из писаний и немножко коротенькое слово сказать о благодарности богу и я так назвал это слово будь благодарен богу будем благодарны богу да, вот так. На украинской мове будем вдячны. Будем вдячны, да. И слава Богу, знаете, когда есть это такое понимание или такое откровение у каждого верующего человека, знаешь, когда ты благодарен Богу, это в чем-то проявляется, это в чем-то выражается, знаете. Потому что наша благодарность, она может выражаться ну, в разных аспектах. Да? Это может быть и духовная Благодарность, знаете, когда мы в молитве просто открываем свое сердце и благодарим Бога. Так же самое есть и физическая, знаете, благодарность. Это наше служение Богу, это когда мы жертвуем, когда мы служим другим людям, это также, знаете, вдячность Богу за то, что Бог дал нам ту возможность, да? Дал нам спасение и мы теперь можем благодарить Бога, можем служить Богу, можем радоваться. Так же самое, знаете, есть и благо... проявление и материальное проявление, да, когда мы и материально благодарим Бога, когда это выражается в материальной сфере, да, и в наших пожертвованиях. И благодарный человек, да, это тогда, когда ты можешь благодарить и тебе не надо, знаете, заставлять это делать. Да? То есть у тебя есть свое понимание и свое благодарное сердце Богу. Знаете, как есть, бывает иногда, так звучит, что надо жертвовать, надо благодарить Богу, нужно приносить десятины, нужно служить Богу, нужно молиться, нужно читать Библию. Это все, знаете, как нужно, нужно, должен, должен это делать. Но когда ты вдячен Богу, из тебя это исходит, знаете. Ты хочешь служить Богу. Ты хочешь и физически служить, и духовно, и материально. Потому что это выражение твоей вдячности Богу. Слава Богу. И давайте мы сейчас откроем место из Писания. И это Колоссянам 4 глава второй стих. Будьте постоянны в молитве, бодрствуя в ней с благодарением. Аминь. Да? И здесь есть такие, знаете, моменты, на которые бы хотелось бы их подчеркнуть. Это, знаете, пост... постоянно в молитве. Да, вот, не знаю, вы не обращали внимания, иногда я, вот, знаете, анализировал ну вот, где-то свою жизнь, там где-то приблизительно там 15, 16, 17 может, не знаю, сколько счета уже сбился, сколько лет назад м -м, произошла вот встреча с Богом, знаете, и э -э, то есть произошло покаяние и любовь Божья, знаете, пришла в мое сердце, и с того момента я Проанализировал вот до сегодняшнего дня, знаете, смотрю в свою жизнь и вижу, что много чего менялось в моей жизни. Э, менялись обстоятельства, менялись города, менялись где-то вид ну, служения, где-то ну, команды менялись, люди менялись. Знаете, вот что-то что менялось вокруг меня, где-то я сам менялся, знаете, вот происходили такие изменения, но, но что-то сопровождало меня всегда вот в этом пути неизменно. Это постоянная молитва к Богу. Это не менялось, знаете. То есть много чего менялось, но молитва к Богу, она сопровождает нас во все дни жизни нашей. И здесь так написано, будьте постоянны в молитве. Да? И вот это, знаете, постоянство в молитве – это сила. Благодарность Богу – это сила. И да, здесь мы так же само, вот я еще перевод прочитаю, вот здесь написано «неустанно молитесь». Знаете, бывает, можно и устать, так сказать, молиться, да, может, знаете, как бывает, хочешь молиться, бывает, не хочешь молиться, знаете, но здесь написано, что «неустанно», то есть «не устаньте от молитвы», да, то есть «всегда приходите к Богу и будьте всегда Ему благодарны». И это есть, братья и сестры, знаете, это та сила, которая нас приводит в общение с Богом. То есть, знаете, это не просто какой-то ну, да, там обряд или какие-то действия, которые мы должны совершить. Мы приходим в молитве к Богу, то есть мы приходим в общение с Богом. И еще один перевод этого стиха. Не прекращайте постоянные молитвы, совершайте ее не спустя рукава, а с благодарением. Аминь. И вот это, знаете, акцент я... Почему так назвал слово, знаете, что э, будем благодарны Богу. То есть вот это, знаете, постоянство молитвы и постоян, постоянство благодарения, это и есть, знаете, то, к чему Бог, э, Бог нас призывает, чтобы мы в этих вопросах были стабильными и э, совершали эти э, действия. Аминь. И давайте мы сейчас еще одно место из Писания откроем. Это записано в Евреям, 4 глава, 15 стих. Можно с 14 давайте прочитаем. Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания нашего, Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощах наших, но и который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. Посему да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. Аминь. И, э, братья и сестры, знаете, недавно пришло понимание э, в молитве, во время, знаете, поклонения, были на служении, я молился, пришло такое понимание, знаете, не то, чтобы его не было, этого понимания, оно было, но как, знаете, как бы все равно где-то вот что-то оно бывает загорается вновь и вновь, знаете, и пришло это понимание такое простое, что какая, какую нам Бог дает по своей великой милости и любви привилегию приходить к Нему, к Его престолу милости и благодати в любое время, в любом возрасте, на любом месте. Только, только ты захочешь, только ты откроешь свое сердце, ты можешь прийти к Богу, и Бог всегда, всегда рад э, нас э, принять такими, какими мы есть. Знаете, может быть, где-то э, иногда мы можем согрешать, иногда мы можем что-то не понимать, знаете, иногда мы что-то просим у Бога, иногда мы в чем-то нуждаемся. И мы приходим к Богу, к Его престолу, и Он нам дает эту возможность. Он никогда от нас не отворачивается, да? Он никогда нас не оставляет. Лишь бы мы пришли, лишь бы мы хотели прийти, знаете, иногда мы так обращаем внимание на то, что есть у Бога. И у Бога есть много чего для нас. Есть ответы на молитвы, есть ответы на наши нужды и так далее. Знаете, у Бога есть и исцеление, и то, и то, и то. И мы иногда можем, ну, буду за себя говорить, иногда фокусируюсь на том, что, что есть у Него. Но иногда, знаете, когда приходит понимание и правильная мотивация, то есть я обращаю внимание на то, что мне нужен сам Бог. Мне нужно просто прийти к нему со своими нуждами, со своими переживаниями, со своими, может быть, какими-то э, моментами, какими-то какими страхами и так дальше. Знаете, разные бывают обстоятельства, разные будет, бывают ситуации. Но здесь в этом стихе я еще перевод прочитаю. Поэтому мы можем смело приходить к Богу престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для своевременной помощи. А еще в одном переводе написано, благодать обрести для помощи нам в трудную пору. И причина, знаете, там ответ в стихе чуть-чуть выше было написано, почему мы можем прийти к Богу. Потому что Бог понимает нас. Он знает наши немощи. Да, он, написано, что Он все прошел. Он был искушен во всем, кроме греха. Он понимает нас как никто лучше, да? И мы можем смело прийти. Знаете, вот это дерзновение, откуда оно э, к нам приходит? Почему тут написано, что вы можете прийти с дерзновением к престолу милости и благодати? Почему мы можем прийти с дерзновением? Потому что Бог нас зовет, потому что Он нам дает эту власть приходить к Нему. Слава Богу. Знаете, вот это когда приходит вот это понимание, что, ты, что Бог никогда не занят, у Него нет перерыва, у Него нет выходных, ты можешь прийти, сколько тебе лет, 30, 50, 80, утром, днем, вечером, вот когда ты захочешь, приходи. Вы помните, Иисус сказал, что настанет время, уже настало, что можем поклоняться на любом месте. Нам не обязательно ехать в Иерусалим. Нам не обязательно... Присутствие Божье мы можем взыскать на любом месте, тогда, когда ты только захочешь и откроешь свое сердце для Бога. Слава Богу, братья и сестры. И и такое, знаете, как бы подвести, подвести итог э, к тому, чтобы мы сейчас будем молиться и за пожертвования, и будем молиться сегодня у нас также праздник Десятин. Э, Будем молиться за за, за нужды также э, у кого есть какие нужды кто писал кто может не успел написать есть в сердце определенные э, нужды будем обращаться к Богу также будем молиться и за Украину э, будем просить Бога чтобы Бог э, по своей великой милости и любви даровал э, мир и ну, так, если коротко э, подытожу. Со составлял проповедь, написал дневник, и все служение еще этот дневник, где я записал. Где записал, и все. Господь, попроси и благодать. Защити нас, Господь. Каждого человека, каждую жизнь во имя Иисуса Христа. Аминь. аминь, аминь. И так, знаете, такой призыв, так записал, уже нашел, нашел эту запись. Давайте приходить к Богу с духовным благодарением, с физическим благодарением и с материальным благодарением. Знаете, то есть это то, что будет, знаете, подчеркивать нас, что нас не надо к этому, знаете, принуждать, нас не надо к этому приводить. Каждый, кто переживает, переживает Бога, кто уверовал в Него, Он имеет свое свою вдячность Богу. Будем вдячны Богу. Давайте помолимся с благодарением. Аллилуйя.